Пришло. Короче, всем добрый вечер. Сразу предупреждаю, если услышите храп, то это моя собака. А, вот, сегодня у нас очередная перезагрузка вместе с Варт. долгожданная. Вадим у нас где-то тынялся, шнырял непонятно где. Ладно, я шучу. Сейчас узнаем, чем он там и где был занят. Перерыв был большой. Соответственно, я думаю, что сил каких-то вод... водос у нас поднабрался. Вадим, привет. Привіт. Було дело, так, да, пропав. Так, да, десь Короче. Коротше. Розказує, що ділав як це все зібрати в кучу і чого почати. Короче, просто дофіга, блін, працював на обичній роботі. Таксував, <п Bitcoin> ну, і не було часу на торгівлю. Коротше, не знаю, і натхнення якось не було. Чого не знаю. Через ну, Через те, що багато працював. якась в мене демотивація, бо в мене в момент щось перестало бути время на ну, ні відос зняти, ні поторгувати і прям таке собі. Вот, а зараз е, цей тиждень мав бути в мене посвободніше, але коротше підстраю так, щоб максимально, максимально наскільки це можливо, фулл тайм торгувати. Так, окей, хорошо. Надеюсь, что в тебе натхнение уже повернулось. И оно тебе прослужит долго. Та надеянно. Так, э, пока я, ты выпал, я ж так понимаю, у тебя особо сделок не было. Там, судя по отчетам, которые ты в диске дал, то... Я смотрю, что такое. Где-то следил, где-то смотрел, но особо ничего не брал. Так ли это? Да, ничего не брал. Э... Були дні, особливо цей тиждень, що сидів за компом, ну, видивлявся, очікував, але нічого не було. І вже прям якось якесь таке чувство було странне, що коротше, не знаю, як будто я вже забив на трейдинг, бо ні зділок, ні пишу завжди в очотності, що нема угод. Плюс, ну, плюс до цього перерив був, і коротше, теж щось збило мене з пантелику. Я бы наоборот тебя похвалил за то, что там был перерыв, пришел в рынок и вместо того, чтобы взять там с двух ног влететь, где-то развалиться, где-то разъебаться, ну, четко ждал своих сетапов. Так что тебе за это огромный плюс. Спасибо. Так, так, а так, так я так. понял у тебя там какие-то сделки на неликах на Мексе были, да? О, да. Не. Короче, Мекс я тоже останім, наверное, останній тиждень тоже почав активно торгувати, але я його ніде там не пишу, не цей. не знаю. Я думаю, немає смислу. Ти що скажеш, Ігор? Та, ну хізи можеш писати, що на банані нічого нет, на Мексі там щось брав, В будь-якому випадку там, ну, це якась подвижка, треніровка. Тобто, ну какие-то неэффективности, как по мне, это всегда плюс. Вот я сам вот сегодня, что там, или какое-то говно на гейте, сижу на три копейки туда тыкаю, потому что на банане ничего не вижу. Как бы о заработке речи не может быть, но я хотя бы отвлекаюсь и не разваливаюсь там в каком-то говне на том же банане. Так что, ну, лично для себя я вижу огромные плюсы в этих всяких неликах. Угу. Короче, Я просто теж думаю, що писати, якщо. Не знаю, там зароблю, наприклад, мене заблочат у не ти толку з того відчту. Ну, когда-то разблочат, Поэтому. <хай> на похавать виведіш. Коротше, окей, буду кидати тоді. Міксику. Ам... Сейчас в потеске на банане ты какие-то там изменения ну, делал, либо как на последнем стриме было, так у тебя все и осталось. Это так оно и осталось. Окей, порядок. Давай тогда глянем, что ты наснимал там на том же мексе. Ой, ли, это байбит, да? Да, це baibit Короче, сейчас тоже плавно переходит до темы. C-baibiт сегодня 50. Чи як? Короче. Побачив, що ходить, побачив зазори, якісь спреди і думаю, перекину на байбіт і позбираю трохи. Хоч, хоч щось хай буде для стріма, ще запишу. Бо обично то. Обично не торгував байбіт. Давай глянемо, що там було. стер этот эксперт по, по байбиту всегда с нами. У меня, на жаль, не было на кукойне, там было вообще классная штука. Не, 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 классно. Не классно? Не не Ну, потому что оно въебало на 50% вниз с Ты бы, блядь, там шкрабнул бы, понял, проценте 5, а потом бы 50% отдал. Ні, в смислі, коли оце воно туди сюди А, а це туди-сюди вже було після того. Після чого. Ну, відкрий його, подивися, на графік оного на спот. Бач, типа сопля вниз. Фитфай. Да, оце воно. воно це да, це... воно просто ярило. Нє, та я, я про, про ту, ту ситуацію, як... я воно по 30, а потім по 200 доларів туди-сюди. Короче, тут долгий видос, я не, не помню точно, где угоды. Mm, сразу скажу, там, короче, в настройках можно взять и поставить снятие лимитки, понял, на колесику. чтобы ты на хрестик не целился, так будет быстрее. Там да, можно вообще на пробел поставить. Ні, у мене на пробілі, мені так зручно. Ні, на пробелі це зняти всі лімітки. Поняв, а на кольосику, типа, я не знаю, чи воно біндиться, чи воно вже є в міті, поняв, по дефолту. Просто кольосиком нажав, типа, на, ну, на лімітку, де в тебе стоїть, і вона знялась, Щоб ти в оцей хрестик не цілився просто. Прикольно. Угу. Ну что, то, что я по стакану вижу, что эту хуйню достаточно, ну, нелегко собирать, потому что вот эти вот маркетосы, которые наставляют сразу поверх тебя, видишь, накручивают. Тут двадцатку ты поставил, и сходу там объемы накручиваются. То такую хрень, ну, не так уж легко и собирать. Там, там на двадцатку еще ок, а на какие-то, ну, более объемы, то ты там, не знаю, косарь поставил, на тебя накрутились перед тобой и все, и хуй ты закроешь потом. Так, да, це правда, воно було так собі, не дуже просто збирати. В моментах щось там, ну, якась активність, появлялась там, чи лонгова, чи яка-то щось цей. Коротше, ну я щось 2 долара вроді би нашкрябав, бо так собі сложно було. Треба було мати на кукоїні. Бо там, щас покажу. О, вот. Тай стакан правый самый. Коротше, воно по 30 доларів, Оце. Туди-сюди, туди сюди. Ну, от, кстати, на кукоїні ти більше зібрав. Та да, не в мене таке ФОМ. Там потом по 200, э, туди сюди. Ну, довго, правда, але все одно. Саша, это потом, після этого уебали где-то на 50%? Ні, це вже після того, як уїбало на 50%. Я оце сидів, збирав, там десь по 1,5% виходило, але. Там проблема в тому, що там треба було дуже швидко ставити лімітки, і їх одразу на пробіл знімати, бо на тебе накручувались маркетоси. І потім ставити вже на продажу, то там не накручувались на продажу, так, це по-перше. А по-друге, воно оцього коли ходить вверх вниз то навіть на відосі було, він запихав 4 тисячі нижче, на проценти 4%. То треба було акуратності. Да, чуть под'єбав. А, ну это еще и спот. Да, я не досмотрел, думал фьюч, думаю, прикольно. Вот все, вот все, думаю. тик еще было. Ага. Ну тут с учетом того, что сверху аски стояли, то предпочтительнее от шорта работать, но так как спот, то, конечно, печалька. Да, ну да, сейчас по 200. по 200 уже интереснее. Сколько там спред? на процента полтора-два. да я думаю, полтора Е. Ти просто наводишся мишкою і слинишся, чи що. Так, да, так. Да. Та в мене таке фомо було, що це капець. Я бігом хочу вже перевести Думаю. Переведу, забув пароль, бляха від того кукоїна. Ще поки поміняв, поки ще щось. Дай. Ну, я баню. Пішов, покурив, успокоївся і вернувся. Ну, вже не було цієї ситуації. Я смотрю, что ты хотя бы уже выкупаешь, что там в стакане происходит. Мекс пошел на пользу в этом плане. Ну да. Я еще помню, тебе когда-то давно писал, когда ты стрим твой смотрел на... Не помню, что за монета была, но на Трампе было то же самое. Когда ты там пытался что-то зайти и вытянуть миллион процентов. Я говорю, там он спред был 0.5-0.7, говорю, пихай 10 раз там шорт в лонг, забирай свои ну, небольшие процентовки и не еби мозг. Да, я тогда не понимал, как это делается. Э, вать, сразу yes. замечание, то, как ты переставляешь лимитки, пробелом пользуйся. Понял, тебе на бат без Я я пробелом всегда пользуюсь. То ты только что на хрестик нажимал? Это ну, может рандомные, ну, какие-то нынешние случаи, я обычно... Тоді окей. Со совпадіння, може. Хоча не знаю, де б оп'ять мічусь, але Ну, я пробілом. Може, коли його не треба швидко убирати, то я собі не знаю. Ну, може, а ти на чилі сидиш, бляк, мишку іти цієї й все. Тож так. Да. Ну, кстати, еще что сейчас в глаза бросается. Что ты не делал 10 раз разжимал, сжимал стакан. Там ник питає, в 9.08 по кокоину що було. 9.08 це. А, 9.08 я не знаю. Там, блядь, якихось 4 миллиона прошло вообще. Там, наверное, хтось тупо покинув, блядь, по рынку. короче, чуть раньше надо было побачить эту ситуацию, бо я уже, когда оно затухло, можно, может, можно было что-то больше даже подбирать. Ну и плюс на кукое не мать, я да, ну, думаю, с того, что я увидел, нормально отработал. 10% там на тот объем, что ты заходил, сделал нормально. Будут какие-то более жирные ситуации на фьючах, то, соответственно, там кратно больше можешь сделать. Вплоть до того, чтобы иксануть какой-то депчик небольшой. Коротше, і це подводка до того, що зараз хочу активно торгувати ці неліквіди. Паралельно, ну, само собою, з класичною обичною торгівлею. Ну, у тебе ж два монітори на один банан на второй. Все. Що Тож виждає, так. Плюс э, лайф торговля. Я вот как раз хотел прорекламировать, что в данный момент самый топовый скринер по неликам это Азазелка. Что да, то да, да. Я сколько не сотрю в эти скринера, обычно самый топ это конкретно он в голосовом озвучивает. Блять, ты меня даже засмущал. <смех> <смех> так а что, ну так это настолько упрощает работу, так оно появилось, ты тыцнул, открыл, нихуя нет, закрыл. И так по 10 раз на день. А так сидишь, слушаешь тут. Пацаны, пацаны, там кто-то откройте. Все, открыл его нормально. 7. Короче, сейчас. Анна, там у вас микрофончик фонит. В общем, Водос, тогда давай знаешь, что сделаем? Пропиши, пожалуйста, небольшой ну, апдейт по своим депам, по своим рискам. Ну, то есть я бы сказал так, что выдели там отдельно какие-то риски, просадки на всякие вот эти темки по поводу неликов. То есть, ну, грубо говоря, разделяешь деп на классику и на вот эту неэффективность. Стакан, ну, чтобы ну, можно было отслеживать там, где ты лучше... А курсу, где ты там раздаешь? Ладно, Анна, я тебе пока микрик вырублю. Потом, если что, верну. Окей, обовязково зроблю це. Ну вот сейчас вот реально видосик смотрю, плюс-минус понимаешь, что ты и где делаешь. Еще и байбит, это тот байбит, который ты говорил, что не воспринимаю это как какую-то торговлю, начинаю лудить. Но вот, вот это воно, я... да. Вот это воно. Конкретно, конкретно здесь и сейчас ну максимально четенько делаешь. То есть вот прям хочу обратить внимание реально, когда ты видосики со сбором валы записывал, ну а там оно выглядело максимально хаотично. Вот в этом варианте ну максимально четко как по мне. А знаешь что еще сделай, а зайди в метаскальп, там есть, сейчас скажу как в горячих клавишах называется, а, чтобы тебе было лучше сделки закрывать и у тебя не было вот этих вот огрызков, которые ни туда ни сюда. А я очень, знаю, очень. Под, э, там э... Короче, я как-то скину всю оставшуюся часть. У меня есть эта кнопка, но она что-то не работает нормально. Не знаю, то, значит, не та кнопка. Там есть заявка на закрытие 1. Я вот сейчас тебе кидану в этот чат. Вот туда ставишь и через нее закрываешься. То есть вот через конкретно вот этот ходкей максимально четко оно закрывает. Я не понял, это вы про что? Смотри, он когда открывает Закрывает позу, выбирает там 10 долларов лонг, 10 долларов шорт И у него потом остается вот этот Огрызок позы Который не всегда даже можно потом закрыть Ну там, там осталось 10 центов С ними ничего не сделаешь А через вот этот хоткей, вот заявка на закрытие 1 Поставь галочку, чтобы она была И назначь какую-то кнопку Ну у меня это А, английская Домку а, вот, обнуліть позицію в терміналі только для спота. У мене ця ні, стоїть. Таке це ж не помню. Ні, буде, це, це, це коротше воно тобі просто скине позицію поняв? Буває, ти там огризки, якісь скидаєш, допустим, через прокерку, купонів, через біржу, типу, і в тебе тянеться шортова позиція на споті. Оця хуйня, типу, допомагає просто ну, виключити цю зділку, типу, щоб воно тобі не має чилу. Блин, а я уверенно он нажимал и думал, что он скидает. Ну да проверь, блядь, свой счет там, скорее всего, типа валяется X монет. А потом это, ну, пар... короче. Ну да не, не. проверь. Не-не, я всегда цей. Короче, мониторю на брокерке, что до чего, типа, и потом скидаю. Окей, Вадос, поставь вот эту заявку на закрытие 1 и через нее закрывай позы. Не будет у тебя там никакой огрызок валяться. Ну там, минимально, может, что-то будет. Угу, Не знав, спасибо. А ще краще взяв, типа тебе забрало. Поняв. Через альт взяв закрив всю позу і не граєшся. Ну, это та же самая кнопка, если я не ошибаюсь. Просто у меня это А стоит. Возможно, по умолчанию это был альт. Но у него просто она выключена в принципе. Там галочка не стоит. Короче, я закинув 39 долларов. А сейчас 44, считай. Короче, доллар 4 на шкрябов. Ну, то видишь, ну, у да тебя сейчас вот фит фитфи 59 центов валяется. Ну да, то его что-то с ним можно скинуть. Ну, может, через эту кнопку получится? Ну, через эту не получится, ну, конкретно эти 59 скинуть. Но оно получится, чтобы у тебя вот этот огрызок как можно меньше был. А с этими 59 ты можешь просто открыть минимальную позу, которую тебе дает, например, там 2 доллара по этой монете. Потом глянуть, сколько у тебя на брокерке количество монет, именно в монетах. И потом в терминале ввести количество монет, а не доллары. И у тебя как раз-таки скинется максимально, что там будет. И в терминале, возможно, нарисуется шортовая поза даже по споту. Я приблизно так и делал, только через доллары, и он да, лишало все-таки какие-то цены. Через доллары тоже, но четко тебе не сделает. Ну там, в любом случае какие-то копейки останутся. Ну да. Так, в общем, тогда ну про, расскажи там в отчете, что там у тебя по рискам конкретно, что ты там торговать будешь, там байбиты, всякие, может мексы, короче, вот такие неэффективности на это там отдельные какие-то свои просадки, своя фигня, на всякий случай, чтобы ну, где-то не заиграться и вовремя остановиться. Ну и, собственно, что там на классику. Окей, okay, сегодня про пропишу по поводу цих в отдельно. Я бы тебе еще сказал по неликам тс прописать, но пока я вижу в стакане, что ты понимаешь, что ты делаешь, поэтому, скажем так, в данный момент не вижу смысла просто это словами записывать, потому что, ну, по, по видео ну, я выкупаю, что ты понимаешь, что там происходит. Слава богу. Это сложно для... Не, хотя я уже понимаю, ну, приблизно, Коротше, вже мозг настроєний на те, щоб щось вообще прописувати, щоб щось об'ясняти, не знаю. Вже набагато краще з цим. Але. Не знаю, по неліквіду все одно не знаю, що прописати. Але я думаю, що. Коротше, зараз углублюсь ще більше і пропишу по-любому. Ну, смотрі, то, то вже якби как бы, хоч прописувай, хочеш – ні. Тут прикол в тому, що ти просто в ленті розумієш, стакані, що відбувається, і... Ну, для меня это какие-то точки, прям максимально не то чтобы интуитивные, но, блин, там видишь какую-то финю, просто мышкой тыкаешь и все. И, день, и деньги летят, скажем так. Ну, поэтому что тут пропишешь, типа, какой-то прострел на 2% надо выставиться, но это, блин, и так понятно. Если там в пробое каком-то, там, где и графа, где стакан, где много всяких факторов, да, там это нужно сделать для того, чтобы подсеять ну, ситуации годные от негодных. А здесь просто, если оно кидает, то оно кидает. Максимум из правил, ну, просто не пихать такой объем, который стакан не может переварить. То есть, если кидают там 5000 долларов, но если ты 10 поставишь, тебя все равно не наберет. И ты еще и там будешь ну, мешать цене. Вот, ну, пока объемы небольшие, то ну, тебе это не грозит. Разве что там будут кидать по, по 5 долларов, ну, ну то понятное дело, что ты не соберешь просто. Mm -hmm. Mm -hmm. Ну да, жду, душу уже мне цех разыло.